Всем привет, ребята! И сегодня я буду играть в Roblox Brookhaven. Ой, не обращайте на звуки. Это просто тупые соседи. Бесит эти соседи. Опять сверлят. Они миллион раз будут сверлить. Вот такие, кстати, колеса добавили. Такую машину добавили. Еще колеса с Роблоксом добавили. Вот такую машину добавили и вот такую. Ой. Вот такую. А из новых вроде бы из премиума, сейчас я вам расскажу. Из премиума новых добавили нас. Вроде вот эту машину. Вот эту. Вот эту. И еще две. Это у нас вот эта полицейская. Отличается вот это. Вот эта полицейская и вот эта машина. Ой, вот эту. Ну вот. Эти колеса мне не очень нравятся. В общем, вот. Сегодня я буду проводить день, как я на работе в Брутхевене. Да, я буду проходить день на работе. И этот ролик называется «Работа в Брутхевене без слов». Ну да, все. И давайте мы начнем. И вот. Первый я еду на работу. Все, я начинаю. Так, нужно поехать на работу. Так. Аккуратно. Все, я уже на работе. Так, теперь нужно пойти сюда и подняться наверх. Так. И сюда. Все. Теперь нужно ждать разных посетителей. Здравствуйте, а можете мне, пожалуйста, бургер, дальше картошку фри и колу, пожалуйста. Привет, девочка. А где твоя мама? И почему ты меня одной просишь? Мне нужна сначала твоя мама, чтобы ты оплатила заказ. Ну, если что. Вот. Но нужно оплатить заказ. Чем ты оплатишь? Так. Доча, ты что тут делаешь? Ты что, колу? Что ты вообще тут делаешь, доча? Мама, я хочу колу, картошку фри, бургер. Доча, ну ты же знаешь, ты что, зачем ты пришла? А тут же надо оплатить сначала еще заказ. А у меня денежек нету, доча, ну ты что? Ну, мамочка. Так, нет, доча, все, пойдем. У меня нету денег. Можем купить только колу. Ладно. Все. Или чипсы. Ой, ну кого чипсы? Ладно, куплю колу и чипсы. Здравствуйте. Так. Здравствуйте. Вот вы, мама. Ну ладно. Так, что вы хотите? Здравствуйте, я хочу, пожалуй. Дочка моя хочет чипсы и колу. Одну? Да, одни. Хорошо, сейчас дам. Так, тут у нас чипсы лежат. Так, все, взяла чипсы. Теперь нужно пойти за колой. Так, где у нас тут кола? Так. А вот наша и кола. Так, все, налила. Держите, вот ваши чипсы. И вот кола. Спасибо. Доча, подожди меня.
Да, мама, хорошо. Какая машинка. Какие колесики красивые. Вау. Вот бы мне такую машинку. Так, все, дочь, я платила, сейчас приду. Вот бы мне такую машинку, чтобы ехать. Бррр, бррр, бррр. Блин, я тоже хочу. А то у меня только один скейт, да скейт. Еще одна машинка, машинка. Машинка, машинка. Биби, биби, биби. Нужно покататься. Эй, дядя, вези меня. Нет. Мамочка, мамочка, мамочка. Я уезжаю. Еще одна машинка. Мамочка, помоги. Дочь, что случилось? Ты где? Внизу. Мама, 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 ты где? Я тут. Так, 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 так. Мама, почему ты мне не покупаешь машинку? Ну, дочь, она дорого. Все, пошли. Пошли. Все, пойдем в центр города, там погуляем. Хорошо. Нет, аккуратно, дочь, чтобы не сбила машину. Не сбила. Хорошо, дочь, давай. Садись на качельку и играйся, и гуляй. Покачай меня. Хорошо. Так, мой рабочий день закончился. Нужно уходить. Так. Все, садимся в машину и уходим. Уезжаем. Так, куда бы мне заехать? Так. Я что-то уже там не хочу работать. Ну, то есть я хочу работать, но у меня есть еще одна работа, даже получше. Это вот. Так, точно, да. Чуть не забыла. Нужно предупредить то, что это магазин одежды. А теперь точно хорошо все. И машину я поставлю в другое место сделаю. Так. Так, например, куда мне ее сделать? Не знаю. Зачем магазинчик? Появился новый, где разные теперь новые вещи. И новые машины. Вот тут, в этом магазине, как раз таки я купила вот эту вот, ребята, машинку. Вот эту, которая бесплатная. Вот, смотрите, какая красивая. Я только колеса заменяла на другие. И все нормально было. Ладно. Так, куда бы мне машину свою? Поведу-ка я ее на заправку. Будет заправляться, значит. Или на бесплатную стоянку. Так, нет, я пойду вот туда. Так, оно все равно будет, наверное, полчаса здесь заправляться. Потому что у меня такая огромная машина. Просто даже и бетон большой. Так, все, нужно заправить. Так, теперь платить. Пойду еще запью. Мне надо посмотреть, сколько минут она будет работать. Так, она будет 30 минут заправляться, что пипец, ну ладно, ничего страшного. Куплю-ка здесь худок. Вот, держите. Плачу. Все. Теперь можно и подкрепиться, и пойти. А на распродажу, пожалуй, я возьму здесь недалеко сделаю лошадь. Возьму я и поеду на ней. Так, назову лошадь Дарина.
Давай, лошадка, идем. Так, все, давай, Дарина, быстрее. Иначе я на работу опоздаю. Дарина, давай быстрее. Молодец, Дарина. А теперь иди на стоянку вот этих машин. Все, теперь пойду. Так, все. Так, я пришла. Поем немножечко. Ой, мне же скоро все рабочие дни закончатся. Наконец-то буду отдыхать дома. Блин, придется поработать. Работаем. И так она работала примерно 5 часов, пока к ней не пришло 8 покупателей. Когда они ушли, она стала волноваться, то, что они не заплатили то, что они купили, и его наругает. А вот так вот все проходило. Было все спокойно. Она не переживала ничего, но потом она очень сильно стала беспокоиться и позвонил ей директор, и это все сказала. Она испугалась и сказала то, что простите, пожалуйста, но директор не послушал и сразу забросил трубку. Она сказала, что же мне делать директору. И директор сказать, либо увольняться, либо больше такого, чтобы не повторилось. И она сказала, хорошо, больше ничего такого не будет. И потом она пошла к себе домой, а это я сниму. Так, вот все нормально. Так, все, я уже машину перевезла. Ой, теперь мне нужно идти домой. Ребята, и это последняя часть, как она пришла домой и начала ложиться спать. Так, все, нужно бегать домой. Что я так устала? Ой, голова. Ну, это не было, типа этого не было. Так, я приехала домой. Ой, все, наконец-то я приехала к себе домой. Теперь нужно поставить машину в гараж. Девочка, ты кто? Так, все. Это что за полицейский? Так, все, я заехала в гараж и нужно идти уже. Блин, уже так спать хочется. Так, закрою дверь и пойду спать. Это очень сильно что-то так хочется. После этих 2 работ просто балдеешь как-то. Включаем свет. Все, и нужно ложиться спать. Шторки закрыть, чтобы не снились мне кошмары. И этот сериал подходит к концу. И это был сериал до, когда она легла спать. И вот. Всем пока-пока. До встречи в новых видео. Не забывайте про мои видео. Не забывайте подписываться на мой канал и ставить лайки. Ну, на этом все. Сериал у нас закончился. Сериал называется, как всегда, я уже 3-й раз, наверное, повторяю. Сериал называется сериал называется «Работа в Брукхейвене без слов. Ну, на этом все. Наш сериал закончился. Всем пока-пока. До встречи в новых видео. Я вас люблю. Завтра, потом у нас будут еще видео. Но на этом все. Всем пока-пока.